цапля, сама в себя продета, нить с иглой, сухая мысль аскета, щуплый слой, которым воздух бережно проложен, его страниц закладка, клювом в кость, она как шпиль порядка, или ось, или клинок, что выхвачен из ножен и воткнут в пруд, где рыбы, где вокруг чешуй золотятся нимбы, где испуг круглее безмолвнее мишени, где одна с особым взглядом вверх, остроугольно лобым, тише всех, стоит, едва колеблясь, тише тени. Тогда на старте медля та стрела, впиваясь в воздух, в светле, два крыла расправив, тяжело, определенно, из лап, роняя капли над прудом, летит, и в клюве цапли рыбьим ртом разинут мир, зияя изумленно.